қалалық мәслихат сессиясы Zoom арқылы қатысып отқан 9 депутат, 3 депутат себептермен бола алмайды. На сессии городского маслихата в режиме Zoom присутствует 9 депутатов, 3 депутатов по уважительной причине отсутствует. Кстати, наш коллега родила мальчика Гульдана, можете поздравить ее. Форум есть, сессия правомочна начать свою работу. Қалалық мәслихаттың 7-ші шақырылған 13-ші кезектен тыс сессиясының ашық деп жариялаймыз. Құрметті депутаттар, күн тәртібіне бекіту туралы шешім қабылдау қажет. Нам необходимо принять решение об утверждении повестки дня сессии. На повестке дня один вопрос. Это о Ақсу қаласының құрметті азаматын атағын беру туралы. О присвоении звания почетный гражданин города Ақсу. Кто за эту повестку дня, прошу проголосовать. Кто за? Против? Воздержались? Принимается. Сөз қала әкімінің орынбасары Ақсу қаласының құрметті азамат атағын беру туралы қолдау хатты қарау жөніндегі комиссия төрағасы Балтабай Маданиұлы Қаппасовқа беріледі. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые депутаты, 7 декабря текущего года было проведено очередное заседание комиссии по рассмотрению ходатайства о присвоении звания почетный гражданин Ақсу. На комиссии было вынесено и ходатайство было направлено 8 кандидатов. Из 8 кандидатов 6 было принято решение удовлетворить ходатайство и внести представление о присвоении звания на рассмотрение маслихата следующим гражданам. Я предлагаю заслушать краткой биографии и достижения этих людей, а потом уже проголосовать. Журавлева Лидия Михайловна родилась в 1947 году, трудовую деятельность начала с 1967 года, работала экономистом Челябинского электрометаллургического комбината. В 1971 году закончила Московский всесоюзный финансово-экономический институт. В 1970 году в связи с переводом мужа в город Ермак на АЗФ назначена старшим экономистом ЖКО завода ферросплавов. С 1974 по 1979 год контролер-ревизор Ермаковского городского финансового отдела. В 1979 году начальник планового отдела ОРС Ермаковского ГРЭС. С 1994 года начальник отдела ревизии бюджетных учреждений отделения государственного финансового контроля по городу Ақсу. С 1996 года начальник отдела финансов города Ақсу. В 2005 году вышла на заслуженный отдых. Журавлева Лидия Михайловна за время работы проявила себя как грамотный специалист, умело имеющий опыт, к своим должностным обязанностям относилась с большой ответственностью, эффективно решала все вопросы, касающиеся финансов города Ақсу. За высокую порядочность и профессиональную компетентность зарекомендовала себя с положительной стороны, завоевала авторитет со стороны среди своих коллег, также имеет многочисленные награды. Ходатайство представили депутаты городского маслихата. Следующий кандидат. Касымов Канат Мирсалыкович родился в 1949 году. Канат Мирсалыкович в 1967 году окончил Джамбульскую среднюю школу. Он воспитывался в многодетной семье. На пути воспитания молодого поколения с 1967 по 2012 год проработал учителем физического воспитания 45 лет, пока не вышел на заслуженный отдых. Внес неоценимый вклад в развитие спорта Жамбыльской средней школы и Актуйского региона в целом. Его ученики плодотворно трудятся в разных уголках России и Казахстана. В 1973 году он работал заведующим учебной части детской и юношеской спортивной школы ДЮСШ Актуйского района. В 1974 по 1977 годах директор школы проработал. В 1979 году по настольному теннису первым в нынешнем Актуйском регионе получил звание кандидата в мастера спорта СССР. В 1984 году стал судьей республиканской категории. Также имеет многочисленные награды. Ходатайство представили местное сообщество сельского округа Мамой-Тамара. Кашевая Вера Васильевна родилась в 1951 году, свою трудовую деятельность начала в 1968 году, когда по комсомольской путевке приехала в город Ермак на строительство ГРЭС. Окончила отделение факультета ПГС Солдатского индустриального института. С 1971 по 1975 год работала каменщиком, мастером. С 1977 по 1981 годы работала в службе пожарной безопасности. С 1984 по 1988 год была членом горисполкома сельского совета, затем заведующей отделом по работе с депутатами. С 2000 года работала акимом поселка Ақсу 9 лет.
до выхода на заслуженный отдых. В настоящее время представитель работает представителем акима города по работе с населением. Вера Васильевна активно занимается общественной деятельностью. С 2009 года является председателем Совета ветеранов микрорайона Аксу. С 2012 года руководитель Украинского этнокультурного объединения. С 2018 года является руководителем попечительского совета в школе имени Шулембаева. Во всех вопросах по благоустройству, развитию социальной сферы, обеспечению общественного порядка Вера Васильевна вносит огромный вклад. Также имеет многочисленные награды. Ходатайство представили актив микрорайона Аксу, почетные граждане и общественное объединение Аксу наш общий дом. Следующий кандидат Масюк Владимир Васильевич родился в 1951 году. Свою трудовую деятельность на АО ЕЭК начал с 2002 года начальником цеха здоровья. За время работы проявил себя как ответственный и инициативный руководитель. Основными профессиональными качествами являются высокая работоспособность и трудолюбие, к принятию решений подходил взвешенно, в сложных жизненных ситуациях умел быстро принять правильное решение. Владимир Васильевич имеет высшую квалификационную категорию. В работе умело использовал научные методы и комплексный подход в вопрос организации здравоохранения на АО ЕЭК. Масюк Владимир Васильевич является руководителем со стажем работы в области здравоохранения более 40 лет. В коллективе пользовался авторитетом и большим уважением коллег и до сих пор имеет положительные отзывы от работников электростанций. С вниманием и терпением передавал свой опыт и знания коллегам по цеху, подготовил не один десяток специалистов, принимал активное участие как в жизни коллектива, так и предприятия в целом. Ходатайство представили АО ЕЭК. Следующий кандидат Нургалиев Уразбай родился в 1935 году в селе Жанатлек. В 1955 году был призван в армию, 3 года отслужил в Белоруссии. В 1955 году переехал в село Сарлагала сельского округа имени Мамайтумарова, города Аксу, где и трудился. С 60-го года работал табунщиком. С 74 по 90 года работал завхозом в селе. С 90 по 2001 год работал табунщиком. Своим добросовестным трудом и умением довел поголовье лошадей хозяйств до 1000 голов. В 55 лет вышел на пенсию, но продолжил свое дело. Свой опыт передает молодому поколению, внес значительный вклад в развитие животноводческой отрасли в регионе Аксу. Также имеет многочисленные награды бывшего СССР и Республики Казахстан. Ходатайство представил Совет ветеранов села имени Мамайтумарова. Следующий кандидат Атыншин Армиян Мешитбаевич родился 1951 года. С 1968 по 1971 год учился в Павлодарском зооветеринарном техникуме, специальность ветеринарный фельдшер. С мая 1971 года по 1973 год служил в рядах Советской армии. С мая 1973 года по декабрь 1981 год ветеринарный фельдшер совхоза имени Карла Маркса Красногодского района. С декабря 1981 года по август 1985 года председатель Коминтерновского сельского совета народных депутатов Красногодского района. С июля 1985 года по сентябрь 1987 год старший ветеринарный врач совхоза Приозерный Ермаковского района. С 1987 по 1991 год председатель профсоюзного комитета совхоза Приозерный. С сентября 1991 года по 1997 год глава администрации, председатель исполкома Приозерного сельского совета народных депутатов аким Приозерского сельского округа. С ноября 1997 года по январь 2006 год проработал советником и инспектором, ведущим главным специалистом организационно-инспекторского отдела аппарата акима города. С января 2006 года по июль 2011 года руководитель организационно-контрольного отдела аппарата акима города Аксу. С июля 2011 года по март 2016 год руководитель аппарата ГУ, аппарат маслихата города Аксу. За время работы показал себя как ответственного и грамотного специалиста, внес значительный вклад в развитие Аксуского региона. Также имеет многочисленные награды. Ходатайство представили почетные граждане нашего города. Уважаемые депутаты, прошу вас поддержать решение комиссии. Спасибо, Батыр Маданович. Продолжим сессию. Уважаемые коллеги, вы прослушали всех, которые прошли через комиссию кандидатов, почетные граждане нашего города Аксу. Согласно требованиям, которые были приняты в области, все они
подходят, значит, прошли проверку на судимость. Вот, и сейчас почетных граждан присваивается только тем, которые достигли 70-летнего возраста. Вот это уважаемые люди, которые когда-то работали у нас, сейчас на заслуженном отдыхе. Поэтому есть... Как будем голосовать? Персонально или списком? Персонально или списком? Списком почему? Списком. Все, тогда ставлю на голосование. Кто за то, чтобы названных товарищей присвоить звание почетный гражданин города Аксу? Кто за? Кто против? Воздержался? Принимается. Большое спасибо. Я поздравляю, кому присвоили почетное звание всех. От имени депутатов желаю им крепкого здоровья и, самое главное, здоровья для них. И активное участие в нашей общественной жизни города Аксу. Спасибо, Полтай Маданиевич. Уважаемые депутаты, на сессию был вынесен один вопрос. Мы его с вами рассмотрели. Всем большое спасибо за участие. Объявление есть. 15 декабря в 15:00 в ДК будет проводиться торжественное собрание, посвященное 30-летию Республики Казахстан. Вас всех пригласят, обзвонят. Обязательно надо быть. Особенно 5 депутатов. Татьяна Владимировна, Леонов Александр, Ольга Викторовна, Тусупеков Баржан Джамбулович и Алипов Ханапей Есимович. Вот. Это обязательно красиво оденьте, значки, все, галстуки. Вот так, с наступающим праздником. А вообще все депутаты, вот всех пригласят вас. Все, большое спасибо. Встретимся на торжественном.